Всем привет, друзья! Это канал Дисплей, меня зовут Ирина, мы продолжаем игру Нок-Нок Тук-Тук. Так. Мы, значит, что делали? Мы, короче, просрали в прошлый раз. Просрали абсолютно все. Я не знаю почему, потому что мы просто зашли в какую-то комнату и что-то произошло, нас почему-то выкинуло. Не знаю, с чем это связано. Ну, хорошо, что хоть мы нашли часы. Так, давай, вспоминай. Ну, во. Блин, чувак, ты вспомнил мусор. Зачем ты это сделал? Ладно. Мы, короче, будем делать вот так вот. То есть мы будем выходить из комнаты и выключать свет. По-моему, это будет правильно. Вот что это было? Так. Включай свет. Короче, здесь какая-то комната. Так, вспоминаешь, нет? По-моему, какая-то внизу, что ли, или даже вот эта сама комната. Она, короче, какая-то неправильная. Не знаю, что с ней не так, но, блин, почему-то из нее выкинули. Давай тут включим. Мне кажется, мы играем, короче, за какого-то электрика долбанутого. Очень похоже. Ну быстрее, чувак! Он уснул. О, вентилятор. Я думал, он реально уснул. Так, ну ладно, вентилятор. Включаем свет. Идем отсюда, дочка. Так. Прятаться тут хоть можно? А, все, опять вспоминаем. Чё там? Чё там? Чё это? Еще вспоминает? У тебя память сегодня работает вообще просто на высоте. Ну. Ну живей, рожай, блин. Опа! А вот этот звук был. Он был уже, этот звук. И мне он вообще капец не нравится. Мне напугалось, там вот под ним, короче, там вентилятор крутится. Мне показалось, там кто-то идет. Вон она, сука, вверху ходит. Так, подождите, мы сейчас вернемся туда, свет выключим. Так, здесь выключим. Здесь пройдем. Просто быстрее ходит, поэтому... Блять. Зачем? Она уже знает, где ты. Да? Серьезно? Где? А он, сука, тут ходил где-то. Вон оно. Не надо. Почему не надо? Не, блядь, я тебе не верю. Жди. Жду. Подсказочки такие. Жди, не надо. Че это? Прятаться можно, отлично. Куда пошел? Так, еще что-то можно. Мне кажется, при каждом включении света он что-то вспоминать начинает. Во. А еще выключим. Все, что ли? Ладно, пойдем дальше. Открывай дверь. Оно, он, сука, внизу ходит. Фигня это. Он-то так тихо говорит, что я ни хрена не слышу. Перестань. Нет. Так, о, отлично. Задержись. Задерживаюсь. Да, по-моему, подсказки какие-то, что ли? Они настоящие, но не такие. Они такие, потому что ты в дреме. Да не, чуваки, он не в дреме. Он в жопе. Причем в полной. Поехали дальше. Очень по делам, но он все же немного другой. Это точно писал не я. Выключим, включим. Все? Какие-то странные рисунки какие-то появились, непонятные. Как будто здесь кого-то долго держали. Ладно, давай дальше. Пока вроде никого не видно. А, он это, внизу ходит. Здесь выключим. Здесь включим. Да быстрее. Во. Где-то, короче, после этого мы зашли в какую-то комнату, с которой нас... Почему тебе страшно? Потому что ты что-то там разговариваешь, поэтому мне, блядь, пиздец страшно. Давай, выключим свет. Пойдем наверх. Что здесь? Глаз. Ну нахер глаз. Что-то случилось? Часы. Классно, часы есть, все отлично. Блядь, что там? Пойдем, хорошо, мы пойдем туда.
Мы убили глаз или что, я понять не могу. По-моему, убили. Так, немножко осталось. Хватит стучать! Не у себя дома, в конце концов, а у меня. Во, кровать, отлично, за нее спрятаться можно. Выключим, включим. Вот ни хера нету, ладно. Пойдем туда, в эту комнату сходим. А все, мы уже дожили до рассвета, все нормально, все отлично. Мы, короче, молодцы. Ну, включим свет, конечно, здесь. 5 глаз. А! Да ну нахер. Прячемся. Сука, он у меня столько часов отобрал, тварь. Время назад... Да, время назад идет. Блин, Мудень, а. Это вообще было не весело. Мы почти даже... Появился горшок. Ну, правильно, тебя же напугали, появился горшок. Не, он из ниоткуда просто... Блять! Да чтоб тебя моль съел, он меня пугает, сука. Давай, часы, часы. Отлично. Часы. Раз здесь никто не появился. Ну, скотина у меня столько часов просто отобрал. Тварь. Давай вернемся. Так, ладно. Пойдем сюда. Вроде больше никого пока нету здесь. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ай. Да харес тут чать. Че это? Да ну нафиг. Нет, не надо. Черт, мы просрали. Я всегда знал, что выход это мнимость. Там снаружи ничего хорошего, только ужас, хаос и мрак. Ну да, мы просрали. Я вот эту закономерность, честно говоря, не могу понять. Тыдык-тыдык-тыдык-тыдык. Скачи, мой коник. Тыдык-тыдык-тыдык. Чувак, может, ты уже дойдешь? Дойди уже куда-нибудь, пожалуйста. Да, все, мы просрали, короче. Блин, почему так произошло? Я немножко не могу понять, почему. Это же была просто обычная комната. Мы в глаз ни в какой не входили. Что произошло, непонятно. Ну, просыпайся уже, что. Пойдем. Горшок с собой захвати. Ай. То есть, короче, Да нет. Я думала, может, в какую-то комнату входить нельзя. Но нет. Хорошо, я не буду входить в ту комнату, куда наводится камера. Так, наверное, проще будет. Вспоминаем быстрее. Все. Так, мы пойдем наверх. Сходим. Да ёб, сука. Вот как? Вот почему? Что-то я вот это не поняла. А, то есть когда стучат, надо, короче, не ходить никуда. Да блин. Ну это жопа. Да блин, дойди ты уже куда-нибудь, хватит уже, а. Может, так смотрит на меня, что мне уже страшно. А куда ему глаза пропали? У него глаза пропали. Зрачки, смотри, реально. Он ослеп. Конечно, ослеп, представьте, со свечи только ходить. Понятно, короче, если буду стучать, я не буду ничего открывать. Ну нахер. Стендап, чувак! Как там? Рота подъем. Горшок с собой, пошли. Это, по-моему, уже... разные дома. Вот теперь ты точно проснулся. Сейчас время ночного обхода. Нужно пройтись по дому и убедиться, что все на своих местах. Ну, убеждайся. Блин. Есть что, нет? Нету? Пойдем вверх. Здесь по-любому должны часы быть. Ну хорошо, что нас обратно куда-то не откатывает. Потому что было бы вообще грустно. Часы, часы. Да не нужно это говно, мне это не нужно вообще.
Блин, свет надо было выключить. Давай вернемся, свет выключим, короче. Вот тут выключим. И тут выключим. И все, и пойдем. Мало ли, какое-нибудь говно за нами. Ой, еще можно что-то. Какое-нибудь говно за нами пойдет. Ай-яй-яй-яй-яй. Во. Все, да? Сука. Тебе странный воздух. Какой-то, блин, шарик с травой какой-то катается. Так, здесь выключить, здесь постоять. Тут я не знаю, можно туда идти или нельзя. Потому что в прошлый раз мы так и просрали. Ну нахер. А куда можно идти-то теперь? Блин, ну давай. Да выключи вот здесь свет, дебил. О, здесь включи. Нет никого. А вон она, сука, ходит. Ходит, я ее вижу. Уже не вижу. Ладно, пошли вниз. Зачем? Еще, блин, я сейчас буду оборачиваться, ага. Здесь все нормяк. А, но мы здесь не пройдем никуда. Давай в подвал. А что, у нас есть выбор, что ли? Перестань. Не перестану. Я вредная. Часы, часы, часы. Давай часы, чувак. Блин, беги оттуда! Они близко. Ху-ху-ху-ху. Ху-ху-ху. Свет. Свет, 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 свет. Так, все, ушла. Прятки — это не игры, а такой образ жизни. Где бы и как бы ты ни прятался, время всегда идет назад, потому что оно говно. Не понимаю, почему я пишу такое во сне. Что же все это значит? Ну, давай спустимся вниз. Короче, если мы прячемся... Он мешает. Кто мешает? Если, короче, мы прячемся, то время идет назад. Ты все, нет, ты ушел? Нет, не ушел. Она уже знает, где ты. Блять, мы туда не... Короче, мы туда не пройдем, похоже. Ладно. Тут ничего нет. Здесь выключим свет. Так, наверх. Боишься? Конечно, боюсь, он уже все, уже третьи штаны меняю. Так, здесь выключим, здесь включим. Вон оно, сука. Так, вспоминаем. Подожди. Да жду я. Присмотрись. Надо проснуться по-настоящему, тогда все кончится. Че, время вернуть? Сука. Куда иди? Куда? Ну, тут чё так медленно вспоминаешь? Ты что, у тебя память плохая, что ли? Так, а тут что, можно куда-то выйти? Здесь можно спрятаться. Блять! Сука! А ну, тварь, оно сюда идет. Музыка уродская вообще, капец. Да сука. Включи мне лампочку, мразина. Беги. Да блин, уйди нахер отсюда. Он мне мешает. Блин, время, иди быстрее. Фух, здесь выключим, там. Пойдем. Так. Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Свет. Он мешает. Кому он мешает? А! Фу, нахер.
Включи, пожалуйста, свет. Ну, пожалуйста, электрик. Блять. Она уже знает, где ты. Нам надо выйти отсюда, блин. Пахнешь страхом. Тут что, свет есть? Есть. Фу. Фу. Ой, бля. Страшно-то как было. Так, ну и свет не везде включен. Так. Тут что? Тут свет есть. А, вспоминаем. Часы, вспомни, чувак, часы, пожалуйста. Я тебя умоляю просто. Ну зачем ты это говно вспомнил? Такие гости проявляются лишь в темноте, потому что мрак разъедает стены. Хорошо, не буду. Ладно, ладно, ладно. Вот эта тварь внизу ходит. Так, короче, туда значит, мне дорога... Да что ж у меня сегодня с дикцией-то? Дорога мне туда заказана, значит, да? Ну, внизу ходит. Слышишь? Может, я просто постою на одном месте, и все, и время будет идти, идти, идти. Можно теперь туда? Или нет? Может, ну его нахер, подождем немножко и все. Там осталось-то, я не знаю, там. Час, наверное, какой-то. Я просто боюсь сейчас туда вот идти, в ту комнату в правую, потому что если сейчас туда пойду, вполне возможно, что игра моя... Нет, я туда не пойду, все, ну нахер. Пойдем вниз, спустимся. Все, дожили до рассвета. Фух! Ну, хорошо было. Так. Ну да, мы не все вспомнили, конечно, потому что это мразь такой. Новые вещи. В эту игру нужно играть в темноте. Сядьте напротив окна и закройте глаза. Представьте себе, что во тьме за окном возникли некие новые вещи. Мысленно произнесите фразу «Они там». Я просто не видел их раньше. Повторяйте это до тех пор, пока не почувствуете, что кто-то смотрит на вас в окно. Выходите из комнаты, блять, и вас заберут в психушку сразу же, просто моментально. Нормально. Смотрите в окно, и окно будет смотреть, сука, на вас. А мы опять тут. Часы надо запустить, да? Пошли. Так, часы на верхнем этаже, отлично. Лампочка, это как идея, да, возникла, типа. О, идея, нам нужны часы. Я люблю принимать гостей, когда ко мне приходили лисы из леса. Иногда я даже готовил ужин для заблудившихся спутников. Ставил несколько чашек на стол и мысленно разговаривал с ними. Вот тогда-то я и узнал, что больше всего на свете боюсь невидимок. И все-таки куда-то подевался дневник. Скорее бы его отыскать, сейчас это самое важное дело. Да ты просто, блин, больной на голову и все. Зачем ты хранишь листья, блин, в доме? Там же могут завестись крысы, мыши, блядь, привидения. А привидения вообще заводятся в этом? Как он называется, в листьях? Не знаю. В каждом доме нужно всего лишь дождаться рассвета. В своем тоже. Просто нельзя идти дальше, если внутри ночь. Понятно. Нам в любом случае время надо это пустить. Ну все, началось в колхозе утро. Я не пойду туда. Ну и в жопу. Ладно, пойдем сюда. Может тут что есть. Вначале, короче, обследуем свой дом. Тут кровать. Чё, у тебя 2 кровати, 2 спальни. А горшок один. Один же горшок, да? Или там внизу у него еще горшок есть? Ну-ка, надо посмотреть. Так, свет выключу. Выключу свет. О, не заплатил за электроэнергию. Так, тут можно свет. А, тут нет. Нет, смотри-ка, у него 2 горшка. Мажор просто. Надо везде свет включить.
Надо навести порядок в доме. Пора принимать гостей. Да нахер мне такие гости нужны? Бала я в рот вообще таких гостей. Тут заключил. Пойдем. Как бы вот эти вот картинки, что мы вот в этот дом идем, они, честно говоря, меня раздражать начинают. Да потому что одно и то же постоянно. И ничего не меняется. Говорят, тут можно девочку встретить, кстати. Она вроде даже поет. Точняк. А где она? Где? Девочка! Ходи. У меня свечка есть. Я, конечно, не знаю, как тебе это может заманить, да? Это, типа свечка, все такое. Но она у меня есть. Как в анекдоте, да? Ага. Не образом, а предметом, похожим на свечку. Я просто повнимательнее смотрю, говорят, что это. Можно девочку вроде как увидеть, эту где-то силуэт. Ну, я хуй знает, я не вижу. О, дом! Отлично. Мы нашли дом, чувак! Приют! Наконец-то нас покормят привидениями. Или привидения покормят, или что? Передвинулись на уровень еще один. Мы прошли сегодня 2 уровня. Это хорошо. Потом в конце нас ждет какой-то дикий червяк или что это. В конце настанет всем рыба. Говорить будешь что-нибудь? Блин, у нас дом с каждым разом все больше и больше становится. Выключу свет. Здесь хотя бы часы надо заводить, как бы они у нас уже есть. Ты будешь не вспоминать? Я просто пытаюсь понять, время в темноте идет медленнее или быстрее. Вроде так же. Так, пока никого нет вроде. Не знаю, мне кажется, чуть-чуть побыстрее она идет. Блять! Сука. Ух. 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 А, нас, короче, из этой комнаты перемещают почему-то. Кто вырывает страницы? Да, какая мразь вообще вырывает мои страницы? Я там старался, писал, блин, все это там заполнял, короче. Какая-то мразь приходит, короче, вырубает у меня лампочки во всем доме и, сука, еще вырывает мои страницы из моего дневника. Давай вспоминай. Чё есть? Ты что-то завис, да? А, ну да, вентилятор, конечно. Как же я могла забыть про вентилятор? Все? Больше ничего не будет. Окей. Тут что будет, нет? О, отлично. Тут момент все-таки я разгадала, да? Что свет выключаешь, он начинает что-то еще вспоминать. Сейчас он вспомнит трубу эту ебучую. Ну, естественно. Нет, не круглая. Я туда не пойду. Не мою. Так, мне куда ходить нельзя теперь, я понять не могу. Сюда можно ходить? Там стучаться, туда ходить нельзя. Ты меня слышишь? Так, у нее, по-моему, голос изменился. Вы слышите эти звуки? Они какие-то очень странные. Они пиздец какие странные. Глаз, сука, блин. Пошел в жопу, глаз. Срандер тебя, глаз. Часы. Часы. Блять. Часы крути. Так, часы накрутили. Ну давай. Сука.
У нее реально голос изменился, он стал какой-то более такой не противный, но такой Не как... убегай, я сейчас. Да, я вижу. Не противно, как сказать. Такой, более такой, слышь, типа, ты чё нах? Такой вот голос, который вот откровенно пиздюлей просит. Вы слышали когда-нибудь голос, который просит пиздюлей? Вот это вот у нее голос такой был. Ой, еще часы. Это прям вообще нам везет. Главное сейчас не нарваться ни на какого ублюдка. Так. Свет выключи. Все, больше ничего не будет, да? Пойдем. Ну, тварь-то внизу ходит. Это надо похер как-то. Ты слышишь? Если что, я наверх бегу. Да, вспоминает. Давай, часы. Давай, быстрее, чувак. Это дурная дрема, ты умираешь, а в лесу хотят, чтобы ты жил. Ты предлагаешь мне в лес выйти, что ли? Ты дебил, что ли? Ты меня видишь? Блять, я тебя вижу, в том-то все и дело. К сожалению, я тебя вижу. О, вспоминаем, отлично. Часы! Вообще капец, нам хорошо сегодня везет прям. Главное, что здесь никто не появился, потому что бежать нам будет вообще капец некуда. Уху! А, еще вспоминаю. Давай. Последние минутки остаются. Повспоминать. Ну, кровать, отлично. Ляжем спать. Нет, не ляжем. Ну, нормяк так, хорошо, да? Все, солнце встало, мразь пропала. Заебись. Все живет. В эту игру нужно играть в тишине. За 2 часа до рассвета соберите гостей. Все выбирают себе по человеку. После этого гости должны бесшумно ходить по дому. Каждый напряженно думает о своем. Рано или поздно вы услышите голос. Пацаны! Или что это за слово? А, птицы, собирайтесь вокруг мраморного гнезда. Слушайте, пацаны, было бы прикольно. Пацаны, собирайтесь вокруг мраморного гнезда. Это типа пацаны вокруг унитаза стоят, короче, и что-то там делают. Все должны замереть. Если шорох продолжится, это значит, что игра окончена, и нужно немедленно прекратить. Среди вас невидимка. Или какой-то мудень вообще. Так, мы прошли. Что-то прошли. Что-то страшное прошли. Вставай! Солнце село. Так, что у нас? Да я вижу, что часы внизу стоят. Окей, это мы знаем. Ну туда мы пойдем в следующей серии. Природа — машина. Природа сильнее человека. Все в ней разумно и просто все объяснимо. Ее законы простые и стабильные. Это самый надежный из них. Это время. Понятно. На этом мы закончим. Прошли сегодня мы 3 уровня, наверное, по-моему, да? Да, по-моему, 3. Так что мы с тобой вообще молодцы. На этом все. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь, ставьте лайки, оставляйте комментарии. С вами был канал Display. Всем до встречи. Всем пока.